лесном фестивале. И вот два стихотворения про дождь. Одно совсем-совсем старенькое. Это которое длинненькое? Нет, Оля, это которое коротенькое. Снова идет дождь. И значит, ты не придешь. А впрочем, чтобы тебе не прийти, не нужно метелям мести, не нужно идти дождям. Ты не придешь сам. И я не приду сама. Лето или зима. Ведь в настоящей любви, как все знают, погода и срок ничего не меняют. Высших истин невнятна речь, только отзвук тревожит стены и дает понемногу течь наша странная часть вселенной, где простуженный дождь хрипит в лицо улочек прокаженных, стопроцентный московский хит, эту песенку побежденных, где смываются все следы, но постичь успевает каждый. Не бывает живой воды для познавших живую жажду. И, наверное, потому так друг к другу в ночи припали двое нищих в чужом дому, два изгнанника горней дали, признавая своей, не гадая, что грех любой им тройною зачтется мерой, признавая своей судьбой эту ложь, а, быть может, веру. Давайте не сегодня, у нас очень длинный концерт, очень большой концерт. Так что я с большим удовольствием, большой радостью, я приглашаю на сцену человека, который обнинскую ноту поддержал, когда обнинская нота еще вообще ничего.